первой теме выпуска российские спецслужбы предотвратили серию... То есть вот он идет, это Женя. Вот Женя, это Женя, это мой брат. Вот он сидит на ручниках. Республика Крым, видите, вот он, побитый. Вот его ведут. Это он в каком-то, видимо, отделении там милиции в Крыму. Вот его показывают. И да, ну, то есть... То есть, смотрите, заявили о том, что там была целая группа. Где группа? Заявили, что организаторов было несколько, что э, были э, граждане Украины и России. Где они? Почему он один? Мне скидывает эту ссылку, я не могу поверить своим глазам. Евгений Панов, 77-го года рождения, значит, он задержан сотрудниками ФСБ. И, ну, то есть, я не понимаю, что происходит. Я уже там, ну, сразу реакция, да, какая-то... Это нелепость, это шутка какая-то или какой-то однофамилец. Но просто он реально пропал. Мы его за... до этого день искали, да, вчерашний. И он реально не выходит на связь, и тут всплывает эта история э, с Крымом. А... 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 Что мне показалось, то есть сначала, да, меня, я не верил, потом у меня шок, потом э, Я просто думаю о том, что Ну, я начинаю проверять все СМИ. То, что пишет, и все цитируют ФСБ России, ФСБ России, ФСБ России. И я понимаю, что другой информации нет, и что ну мало ли, ну мало ли что это, что это за игра такая. И потом я читаю э, материалы, понимаете, то есть... Э, он не мог оказаться в Крыму никак, он не планировал туда ехать, он не мог туда ехать, он бывший атошник, он прекрасно понимает, что он в Крым не въездной. Он, ну вот, в принципе, он, а, вот, все, что касается Крыма, да, и, в принципе, Востока, это для него огромная боль. И, а, он не раз говорил о том, что пока Крым э, снова не вернется в Украину, он никогда в жизни туда не поедет, ни на какой там, ни на отдых, ни на встречу ни с кем. То есть это вообще запретная, ну, какая-то тема. А друзья да. крымчане у него есть? Нет, нет в Крыму нет вообще никого, вообще а родственников вообще нет в Крыму. Ну а есть а а... какие-то воевавшие у него есть друзья среди крымчан? В Крыму? Не, ну мало ли, может какие-то связи. Как он, в принципе, мог там оказаться? Я понятия не имею. Это, это загадка. А, понимаете, для того, чтобы там оказаться, нужно, ну, в том числе, пересечь украинскую границу. А, как он мог... То есть... Это вообще даже не могло рассматриваться. Он как атошник, но вы прекрасно понимаете, что э, люди, да, которые служили, которые воевали, э, везде там ФСБ и так далее, списки этих людей есть. Мы это прекрасно понимаем оказаться, поехать на территорию, которая оккупирована страной-агрессором, ну, это подписать себе приговор, вы понимаете? То есть это не... Во... Ну, это как туда нужно поехать? Туда нужно, наверное, я не знаю, по каким-то поддельным документам ехать. Но наш... И его же идентифицировали по его документам, правда? То есть Евгений Панов, 77-го года рождения. Как он мог... Согласно информации в СМИ, он же туда не через пункт пропуска прошел, что пишет, да? он как э, то есть как-то они туда прошли, а как они тогда туда прошли? Пусть Министерство закордонных справ Украины разъяс... даст разъяснение, а как вообще в принципе туда могли пройти? Вот как? Если это же граница с агрессором, э, да, и границы, то и там, ну, небольшой кусочек. То есть э, наверняка она же контролируется нашими военными, или э, наше Министерство обороны поставило где-то на КПП своих солдат, а остальные ходите как хотите или как? То есть как это могло произойти моя версия что их туда привезли я не могу я не могу утверждать это моя версия это я так думаю но я не могу объяснить вот этого разрыва что значит произошла вот эта вот попытка там в крыму да там какие-то там теракты якобы предотвращены она произошла вот с воскресенья на понедельник если я не ошибаюсь он ехал в субботу утром с воскресенья на понедельник а сообщили об этом сми а, только в среду перед тем, как он поехал, созванивались, да? Да. Что да. Он, он говорил подробнее, с кем он собирается? Нет, ну это такое, знаете, вот... А... А, то есть, ну, вот вы можете созвониться там с кем-то из своих родных или друзей и поговорить там, как дела и что вообще в жизни происходит, и сказать о том, что, ну, я вот подумываю, может быть, там, да, там, на выходные там съездить там чисто вот в рамках области там куда-нибудь отдохнуть. Ну, это как бы может быть, это шашлыки какие-то могут быть там, да, с друзьями, с, с какими-то, то есть, ну, то есть такое. И он еще как-то, ну, так говорил, сомневался, то есть, ну, может поеду, может не поеду, ну, то есть такое. То есть просто это прозвучало так скоро поделился планами, которые, может, будут, может, не будут. Вот. Все, что я знаю, что он, что он в рамках области, в Запорожье или какой-то из соседних городов, он хотел поехать отдохнуть, там, встретиться с кем-то из друзей, там, что-то такое. То есть мы это даже особо как-то не обсуждали. Он взял, он ехал в субботу утром в эту, ну вот, прошлую субботу, а, и должен был вернуться в понедельник. Он на понедельник взял за свой счет на работе, то есть э, все знали, то есть он взял так, чтобы еще плюс один день, да, он возвращается в понедельник, во вторник выходит на работу. То есть он вам сказал, что поехал отдыхать? Да, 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 то есть, ну, вообще абсолютно ну вот ничего там такого странного необычного абсолютно не было то есть мы общаемся там созваниваемся да живем друг от друга очень далеко но созваниваемся довольно там регулярно там ну, там раз в неделю мы созваниваемся там как дела и так далее делимся друг с другом он не вернулся в понедельник. Я как раз был, я в Киев вот приехал только сегодня. Я был в командировке в другом городе. Мне его жена Катя сообщила, что ну, как бы, Жени нет, и на связь он не выходит до сих пор, и он не вернулся. И мы уже стали искать. Мы стали обзванивать родственников. Ой, родственников, господи, извините. Мы стали обзванивать друзей а, там знакомых там кто там с ним работает коллеги и так далее вообще ну то есть говорят ну вот да как бы поехал ну поехал там отдыхать написал да, действительно заявление я там с коллегами да общался ну все то есть мы не могли его найти кто-то утверждает, что ну, то есть постоянно звонишь, звонишь, абонент на может принять этот звонок. А, Кто-то говорит, что вот набирал, а потом через какое-то время приходила там якобы смс, что типа он включался, но потом перезванивали, оно снова выключено, то есть ну, происходит непонятно что. А, что происходит дальше? А, мы продолжаем поиски, а, и сегодня мы видим ну, просто материал на украинской правде о том, что в Крыму кто-то, да, якобы, ну, то есть была просто растиражированная информация с сайта ФСБ России. Я, да, несколько там часов назад... Мне позвонили, сообщили, что да, такие, ну то есть я еще все равно до конца не верил, что он там, но российские каналы показали, как моего брата в Крыму ведут в наручниках, побитого, и объявляют, что это террорист, понимаете? То есть у них там какая-то большая победа, они, короче говоря, поймали какого-то террориста. Я хочу обратиться... К Лутковской, к МЗС, к Министерству обороны Украины. Пожалуйста, там находится сейчас, на, на оккупированной территории Украины, находится гражданин Украины Атошник, который оборонял Мариуполь, который столько всего сделал, сколько, я не знаю, ни один чиновник Министерства обороны Украины не может взять на себя и похвастаться этим. Сейчас он находится, он, он по сути, пленный, потому что он находится на оккупированной территории. Его взяли в плен, его, в плен его обвиняют. Это факт, это не фейк.